Глазки изумрудные, шубейка пуховая. Песенки разлюбезные, коготки железные. Котенок? Да, котенок. Сильная большая птица, даже кошки не боится. Очень важная персона, черно-серая. Ворона? Да, ворона. Под землей коридоров переходов целых 100. Там сидит хозяин в черном меховом своем пальто. Крот? Да, крот. Я за кошками гоняюсь и на них люблю рычать. Домик мой из досочек, огрызу я косточки. Щенок? Да, щенок. С позаранку я встаю, звонким голосом пою. Травку разгребаю, зерна собираю. У меня есть гребешок. Кто я, дети? Петушок? Да, петушок. Кто без плуга и лопат перерыл вишневый сад? Весь в земле, глаза и рот. Ну, конечно, это... Крот? Да, крот. Хвост с узорами, сапоги со шпорами, беленькие перышки, красный гребешок. Кто это на колышке? Это... Петушок? Да, петушок. Я умею чисто мыться, не водой, а язычком. Мяу, и мне часто снится блюдце с теплым молочком. Котенок? Да, котенок. Корку хлебную таскает. Птиц других не подпускает, крепко держит оборону, громко каркая. Ворона? Да, ворона. Весело хвостом виляет, во дворе с детьми играет. Вот и тапки уволок, озорник у нас. Щенок? Да, щенок. Эти птицы-забияки не живут ни дня без драки. Гребешок и пара шпор. Вот их рыцарский набор. Петушок? Да, петушок. Он мяукал у дверей. Открывайте мне скорей, очень холодно зимой. Кто же просится домой? Котенок? Да, котенок. В одежде богатой, а сам слеповатый. Живет без оконца, не видит он солнца. Крот? Да, крот. У меня есть новый друг. Он обнюхал все вокруг. Стол, диван, журнал и книжку. Он еще совсем малышка. Лает громко, как звонок. Ну, конечно, он...
Щенок? Да. Щенок. Хочет с детства эта птица стать известной певицей. День и ночь неугомона. Кар-кар-кар поет. Ворона? Да. Ворона.